Как новопризначенный руководитель, я считаю, я должен озвучить задачи, которые стоят перед нами руководство службы, которые мы сами перед собой ставим. Ну и, естественно, общее положение дел в колонии. Значит, я хочу сказать, что, как и при предыдущем руководителе Владимира Григорьевича Пинкасе, система наша была открытая для общественности. Для средств массовой информации так и сейчас ничего не изменилось, поэтому мы готовы к дальнейшему сотрудничеству. Скрывать нам нечего. Есть положительные моменты, есть моменты отрицательные. Я думаю, будем с вами взаимодействовать, оговаривать это все и принимать соответствующие решения. Значит, какие задачи перед нами сегодня стоят? Прежде всего, самая первая задача это, да, конечно же, удержать оперативную обстановку в колониях области. Значит, за последний месяц, благодаря главе службы, мы очень быстро назначили четырех начальников колоний, провели некоторое перемещение руководящего состава по колониям, что в свою очередь даст нам стабилизацию определенной оперативной обстановки. И на сегодняшний день я хочу сказать, что она является сложной, но полностью нами управляемая. Немало важная проблема, которая сегодня стоит перед нами, это, конечно же, развитие нашего производства. Мы выполняем на сегодняшний день план, доведенный нам службой на 101%. Однако, сами для себя мы ставим более высокие задачи, потому что все знаете, что сегодня растет и электроэнергия и теплоносители. Поэтому при неработающем производстве это невозможно будет уплатить за все. Колонии на сегодняшний день финансируются в плане продуктов питания, частично в плане электроэнергии. Вот. Остальные деньги, которые мы зарабатываем за счет производства, мастерских, контрагентских, Объекта вкладываются как раз в эти все направления, которых не достает финансирование. Ну и естественно мы должны постоянно развиваться в плане быта. Одна из проблем, тоже на сегодняшний день, она очень сложная проблема, это, конечно, удержать личный состав. Во всей стране мы знаем, что проблема и с заработными платами, в том числе и у нас. И хоть финансирование по заработной плате у нас на 20% выше, чем в прошлом году, естественно, и зарплаты выше, но на сегодняшний день все мы прекрасно знаем, что инфляция дает о себе знать. Люди пытаются найти более простую работу. Она на сегодняшний день в Херсоне есть, в тех же частных всех структурах при средней зарплате младшего инспектора 2100, то он может на такую же зарплату устроиться и в охранные структуры, в супермаркеты и так далее. Поэтому все мы прекрасно понимаем положение дел. Естественно, эту проблему мы озвучиваем перед руководством пенитенциарной службы. И на сегодняшний день в службе создана Инициативная группа из ряда областей, которая имеет полномочия выходить письменно на Министерство юстиции, Кабинет министров с той целью, чтобы озвучивать проблемы личного состава. Конечно, понятно, мы поднимаем и улучшаем условия службы. И есть у нас и реабилитационный центр в Геническе, где имеют возможность люди отдыхать. Но пока в этом направлении работы работы очень много. В целом, в целом я хочу сказать, что колонии области на сегодняшний день работают в стабильном режиме. У нас нет ни задолженностей, никаких задолженностей перед колониями. Обстановка в принципе удовлетворительная. Но опять же заниматься есть чем.